через арку пройдем. Это точная копия арки Императинополя. Потом памятник, видите, хозяину. На памятнике высечены слова, которые он посвятил своему замку. Буквально написано: «Я тебя долго носил под сердцем, так как мать носит своего ребенка. Я тебя вижу уже передо мной. Ты мой замок родной. Замок «Влюбленный ветер», так называется, потому что здесь всегда приятный ветер. Влюбленный ветер».